Доброй раницы, мои дорогие подписчики. Спасибо вам за то, что вы нас смотрите. Пишите комментарии, ставите лайки и рекомендуйте наш канал всем своим знакомым. Похоже, ты забыл тему выпуска. Картошка. Не благодари. Ты прямо в точку. А есть ли она у нас вообще? Вот это ты, конечно, интриган. Меня зовут Михаил Степанов. Это лучшее гастрономическое шоу в России под названием No Money Kitchen. В этой программе мы спасаем ваши обеды и ужины и готовим потрясающие, интересные, вкусные, классные рецепты, которые понравятся всем вашим родным и близким. Дед, пропей таблетки от памяти и представь. Ну ладно, представим, это мой умный холодильник Холо, который периодически пытается мне испортить день, но при этом все-таки чуть-чуть иногда и помогает. Это абьюз. Я зову психолога. Что делать, когда хочется поесть, как в лучших ресторанах Парижа, но денег хватает только на сосиски? Мы создадим кулинарные шедевры из завалявшихся продуктов с помощью Миши Степанова, повара с 20-летним стажем и его умного холодильника Холо, который обязательно поможет ему в этом нелегком деле. На самом деле, я очень люблю картошку, это действительно классный продукт. И мой товарищ Холо, действительно угадал, у нас немного белорусская тема, так как картофель у нас почему-то с Беларусью ассоциируется. У меня ассоциируется, у меня жена с Белоруссией, родня ее из Белоруссии. И картошка, это, можно сказать, некая традиция семьи, которая всегда есть круглый год. А у меня есть шутка про картошку. Да? Давай, заряжай. Тук-тук. Кто там? Картошка. Ты только что арендовал квартиру, у тебя в ней вообще ничего нету, только матрас в углу, кастрюлька на плите. И что у тебя есть? У тебя, наверняка есть картошка, потому что должна приехать мама, и ты должен показать, что ты самостоятельный, ты можешь сам себя обеспечить. Поэтому у тебя картошка лежит. Опять ей включать турецкие сериалы. Ладно, не будем обращать на этот гнилой юмор. Мы сейчас приступим к потрясающему, интересному, классному рецепту, который вы нигде не сможете найти, только на моем канале. Поэтому смотрите No Money Kitchen, подписывайтесь, чтобы ничего в дальнейшем, в том числе, не пропустить. Начинаем готовить. А может, уже начнем зарабатывать? На самом деле, есть такой минус готовки. Это когда дофига посуды приходится мыть. На твоих счетах тоже одни минусы. У меня одни плюсы, у меня минус только от тебя. И вообще посуда, да, видите, вечно не хватает там ложек, вилок, свалено все по углам. Мыть это все, честно говоря, немножко впадлу. Сегодня у нас будет такой реально прикольный рецепт, потому что понадобится всего лишь терка, наша любимая терка, чтобы не резать ножиком. Но ножик тоже понадобится, чутка. Будем вымещать гнев на картофане. Единственная чистая ложка. Еще одна побольше. Не конкурент. Ты как с деревом? Деревья – это то, во что стоит вкладываться в будущем. Все понятно, короче. И мисочка. Нам понадобится. То, что, как смотрите, от мамы забрал. Она, в принципе, не заметила, не пользуется ей. И все, вот больше нам ничего не понадобится. Еще духовка. А я не проверял, кстати, работает она или нет. Будем надеяться, что работает. Поэтому приступаем. Картофан, значит. Масло. Сыр. Соль. Лук. О, арахис. Все. Так. Масло, арахис, плавленый сыр, картофан, соль, мисочка. Первое, что нам нужно сделать, это, понятное дело, помыть картошечку хорошенько. Хотел сказать, отодрав ее. Вообще, на самом деле, щеточкой отмываем, потому что мы ее чистить не будем. Ха-ха. Я не буду чистить картошку. Оправдываться будешь? Денег нету. Представляешь, я почищу картошки, был килограмм, станет 800 грамм. Что это такое? И вообще, на самом деле, в кожице картофеля содержится до 20% полезных веществ. Поэтому, если вы используете молодой картофель, не вот этот, который он обычно у себя год держит на нижней полке, его главное хорошо отмыть, и можно не чистить.
Моем. Итак, картофанчик у нас уже помыт. Видите, какая кожица нежненькая. Прям... Оу май! Что-то ты там буркнул, по-моему, пикнул, скрипнул. У меня, знаешь, как пылесос, когда издыхает, так и молчит как бы, и ничего не отвечает. Так вот берем. Я просто представляю его вот лицо, и вот сразу чуть легче. На самом деле, почему мы тыкаем, чтобы соль и перец, который мы потом обсыпем наш картофель, она пропитала внутри, потому что если мы сверху просто разотрем, снаружи будет соленая кожица, а внутри вообще вкуса не будет. Поэтому мы вот так вот аккуратненько, можно вилочкой, не обязательно ножиком, по всей поверхности. Бесполезно, связки порваны. Скажем, выделяет крахмальчик. Вообще, картофель, по статистике, после пиццы и суши, это самое популярное блюдо. То есть, представляете, конкурент салата Цезаря. А он, между прочим, был назван в честь римского императора. У меня есть шутка про Цезаря. Да, то есть я примерно представляю так же, как с картофелем, нет? Тук-тук. Ну ладно, поведусь. Кто там? Картошка. Ну, картошка, кстати, не такая плохая, как ты пугал. Короче, продолжаем вот так вот, аккуратненько, не отрезая пальчики. Ну, на самом деле, по-безопасному лучше вилочку все-таки взять, потому что если мама придет, а ты без 3 пальцев, такой, я самостоятельный. А у меня родители есть? Ну, я не знаю, может быть, это, знаешь, микс такой. Это совместная близость Лады, советской мясорубки, такой, знаешь, ручной старый, который постоянно кряхтит, скрипит, ржавой вилки и пылесоса, который постоянно гудит, но не пылесосит. Как тебе? Спасибо. Буду надеяться, что у меня их нет. Берем соль. Протыкал. А теперь солишь? Ну да, после того, как потыкал, обычно другие процессы происходят, но мы солим. Перчик. О, даже работает. Ничего себе. На этой кухне все работает. Кроме тебя. Маслица капнем. Нежненько вот так вот втираем. Знаете, как это в дорогих кулинарных передачах, это не про нас, у нас, потому что вообще передача для обычных людей, для обычных, кому надо быстро, легко, просто что-то приготовить. И именно поэтому надо нас смотреть и подписываться, и ставить лайки. Мы вот так вот нежненько натираем, вот так вот. И Диди тоже любил нежненько натирать. Что-то круглое. Нет? У нас должна быть включена духовка на 200 градусах и убираем на 15 минут где-то, ну, может быть, 18-18,5. Все это время будешь проверять просмотры. Мы пока не достаем картофель из духовки, она еще у нас готовится, но мы подготовим оставшееся огромное количество ингредиентов. Вот это и вот этот. Ты опять все будешь делать на глаз. Естественно. Короче, берем арахис, который у нас остался. Мне кажется, он всегда остается, потому что его покупают в таком количестве. Он остренький. Он остренький, да. Так, вот наш арахис. В 95% случаев к арахису в доме появляется пиво. Ну и где оно? Я спрашиваю. Как это называется движение? Это, ну, сейчас у тебя модно, там, поищи, короче, как это, когда это фанатики звука. АСМР. Че, вот так сразу? У тебя так быстро процессор работает? А че ты, блин, не можешь никогда продукты заказать нормально? Тогда твое шоу стало бы еще скучнее. Ладно. Арахис порезали, наш замечательный ленинградский бри или казанский камамбер. Так, просто трем. Трем его, трем. Вот. Перекладываем к арахису, потому что мы все равно все это закидываем в картофанчик потом. Все, достаем картошку, кстати. Сейчас надо это потыкать, проверить. Так, проверяем. Ну, вообще готово. Чем докажешь, что картошка та же самая? А ничем. Что, мне делать нечего, что ли? Ты ее подменил. Блин, надо тебя, короче, уже подменить. В конце концов, как раз присматривал холодильник новый. Поподробнее. Или продукты разморожу. А поподробнее не дают кредит, поэтому, блин, придется тебя терпеть. Ха-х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 а. Картофан готов. Он, конечно,
немножко горячий, но в целом, ну, чтобы не обжечься, можно использовать только несколько лайфхаков. Берете строительную перчатку, одеваете потом одноразовую перчатку и держите этой перчаткой картошечку. Если вы более экстремальные ребята, то просто вот руками. Дальше что мы делаем? Разрезаем наш картофан пополам. Обжегся. Засунь в меня руку. Ты, вообще ничего толком не охлаждаешь. Не знаю, вообще помогает. Не знаю вообще. Так, мы разрезали картошку пополам. Дальше нам нужно максимально вынуть мякиш. Мы делаем это двумя способами. Первым способом это подрезаем вот так по периметру. То есть ты все равно чистишь картошку? Я не чищу, я вынимаю мякоть. Вот, и складываем сюда. Вынимаем мякоть. Быстро. Вот реально. Здесь фишка в том, что, конечно, лучше, чтобы картофан, он был горячий. Почему? Потому что мы потом сырок бахнем, и сырок поплавится, и будет вообще круто. Но чуть-чуть надо пострадать. А вам, зрители, страдать противопоказано. А что так раньше нельзя было сделать? А ты не спрашивал. Ты не говорил, что так умеешь. Картофан готов, мы его чуть в сторону отодвинем. У нас теперь вот начиночка. Что мы с начиночкой делаем? Мы вот просто нам ее, надо измельчить. Я звоню в комитет по правам картофеля. Я только картошки и к тебе жесток. Понял. Тогда без перемотки. Здесь я впитываю каждую секунду этого процесса. Представляю твой процессор, твой рефрижератор, твою полку. Мужик, ты же сам меня и собрал. Одумайся. На самом деле можно помельче покромсать, можно вилочкой измельчить. Но в целом можно и вот так кусочками оставить. Мы кладем наш сырочек, наш арахис. Мы чуть-чуть посолим, чуть-чуть поперчим. Скажи тем, кто за нами повторяет, сколько точно нужно соли и перца. Подскажу. Солим и перчим ровно по вкусу. Спасибо, дядя. Мы нашу начиночку перемешали и обратно зафигачиваем в нашу картошечку. Все. Убираем еще на 5 минуточек, чтобы сырочек поплавился в духовку. Наш картофель уже практически готов. Пойдемте его доставать. А ты стой на месте. Да куда я денусь? Ладно, так. Вот так красиво для мамы выложим на досочку. Ты так стараешься для мамы. А у нее ты все равно записан в телефоне, как ошибка. Наше потрясающее блюдо готово. На самом деле, буквально 5 минут. Получится накормить маму, друзей, кого угодно. Пускай она порадуется этому потрясающему блюду, которое вы приготовили буквально хоп-хоп-хоп, и все готово. Поэтому обязательно следите за нашим каналом, за лучшим гастрономическим каналом в России. Здесь куча прикольных, интересных рецептов, которые вы за 2 секунды приготовите, порадуете маму, папу, дедушку, бабушку, друзей и так далее. О, супер. Он опять пошел к этой горяченькой духовке. Предатель. Знаешь, мне кажется, что я тебе отвечу. Я тебе отвечу высокоинтеллектуально. Я тебя просто сдам на металлолом. Расходы нагрузчиков посчитал, а? На самом деле, это блюдо, с которым можно пофантазировать, потому что у вас что-то осталось в холодильнике, там, укроп, петрушечка, чесночок, там, может быть, бекончик, там, колбаска какая-то. Можно все это бахнуть в наш картофель, все это поперемешивать, там, может быть, имбирь, поострее сделать там шрачи или горчичка какая-то. Все это также кладем в картошечку и запекаем, поэтому обязательно используйте свою фантазию и... Все, что хранится, вот, надеюсь, у вас лучше аппарат, чем у меня, и там все хранится, а не вот выдается и отрыгивается сюда, к сожалению. Пишите комментарии, ставьте лайки, пишите комментарии, как мне его обзывать. Вот прям пишите, в рамках приличия. Не будем опускаться до этого алюминиевого днища, да, будем культурно его принижать, правильно ведь?
Пишите лучше шутки про Мишу. А. Знаете, что хочется? Чуть-чуть вот перчика еще добавить. Прям вот. Люди, почему вы так стонете, пока едите? Потому что это приятно. Тебе этого не понять. Железяка ты.